Она постучала так тихо, будто боялась собственного решения. Но этот звук разбудил Артёма мгновенно. Отец-одиночка, уставший после двойной смены, подошел к двери с ощущением, что за ней стоит сама судьба. Стук повторился, и в этот момент он уже точно понял, это не ошибка. Он открыл дверь, и мир будто сдвинулся. На его пороге стояла начальница. Та самая, которую на работе боялись все. Та, чьи холодные глаза умели заставить молчать весь отдел. Женщина-скала. Женщина-крепость. Женщина, на лице которой никогда не появлялась ни улыбка, ни слабость. Но сегодня она была другой. Пальто сползло с плеч. Руки дрожали. Голос застрял где-то в горле. Казалось, что она еле держится, будто внутри трещит весь ее Кирфорли построенный мир. «Артём, можно поговорить?» Ее голос был едва слышен. Он молча кивнул. Даже не зная зачем. Просто почувствовав, это важно. Она вошла в его крохотную квартиру, огляделась, и впервые за все время ее взгляд перестал быть ледяным. Он стал человеческим. Особенно, когда она увидела его маленькую дочь, спящую на диване под старым пледом. «Прости, что так поздно», — прошептала она. «Я не смогла ждать до утра. Мне нужно услышать это снова». Артём нахмурился. «Что именно?» Она повернулась к нему медленно, будто боялась собственного признания. «То, что ты сказал сегодня. На работе. Когда думал, что я не слышу». И тогда он вспомнил. Вспомнил, как после ее резкого замечания ему стало так тяжело, что он прошептал в сторону окна. «Самые строгие люди, самые раненые. Просто никто этого не видит». Она сделала шаг ближе. Ее глаза блестели не от злости. От боли. «Повтори», — сказала она дрожащим голосом. «Но теперь смотри мне в глаза». Его сердце забилось чаще. Ее голос, он звучал так, будто под ним лежат годы молчания, сдержанных слез, давления, одиночества, которые она не позволяла себе признать. Артём тихо сказал. «Хорошо». Он поднял глаза. И встретился с ее взглядом. Самые строгие люди прячут самые глубокие раны. И иногда им больше всего нужна поддержка. Даже если они никогда об этом не просят. Она закрыла глаза. На мгновение. А потом по ее щеке скатилась слеза. Первая. Настоящая. Живая. «Ты не понимаешь», — выдохнула она. «Я уже много лет держусь только силой привычки. Мой брак распался. Меня ломали словами. Я работала по 16 часов, чтобы не думать. Я стала жестокой, потому что иначе бы меня уничтожили. А сегодня эти слова, она чуть улыбнулась сквозь слезы. Они сделали больно. Но они спасли меня». Артём сел рядом. Ломаться — не слабость. Просить о помощи — не стыдно. Она вскинула на него взгляд, полный такой благодарности, что он едва выдержал. Они говорили всю ночь. О прошлом. О страхах. О дочери. О том, как трудно быть сильным, когда сил больше нет. О том, что иногда достаточно одного человека, чтобы мир перестал быть таким темным. Но настоящая развязка ждала под утро. Когда она уже стояла у дверей, собираясь уйти, она вдруг тихо сказала. «Артём, можно последний вопрос?» «Конечно». Она приблизилась. Совсем. Так, что он чувствовал ее дыхание. «Скажи, почему ты меня не боишься?» Он улыбнулся. «Потому что впервые вижу не начальницу, а настоящую вас». Она замерла. Ее грудь вздрогнула. И вдруг она обняла его. Неловко. Резко. Но так крепко, как обнимают тех, кто случайно спас.
«Спасибо», — прошептала она. «За то, что увидел меня. Такой, какой никто никогда не видел». Она вышла. Но оставила после себя что-то теплое. Необъяснимое. Как чувство начала новой главы. Артём подошел к спящей дочери, поправил одеяло и тихо сказал: «Кажется, наша жизнь действительно начинает меняться». И впервые за долгие месяцы ему захотелось верить в будущее. Если вас тронула эта история, оставайтесь с нами. На канале «Истории жизни» впереди еще много историй, которые подарят вам эмоции, заставят задуматься и, возможно, изменят что-то внутри. Подпишитесь, чтобы не ПР.